Ну что же, финальный штрих. Сделали заказчикам неизвестные люди вначале камин без дверок. Соответственно, он и дымил, и опасный, потому что будут искры лететь. Под заказ сделали ему, хорошему мастеру, дверь со стеклом. Вот она. Мы ее потом позже установим уже. Сейчас финальная отделка идет. Покрываем раствором специальным камень пропиточкой. И все будет у нас very well. Смотрится шикарно.